Вкусного всем! Жаркое, которое мы будем готовить в духовке, изначально был приготовлен в мультиварке. За несколько десятилетий он стал очень популярен в Соединенных Штатах, получил название «Жаркое Миссисипи» и вариации приготовления в духовке. То, что мы предлагаем, можно сделать и в мультиварке, вернувшись к истокам. Это очень простой рецепт под силам и кулинарам, делающим только первые шаги. Нюансы по ходу рецепта, а ингредиенты в конце видео и в описании к нему. Для начала обжарим лук, пару луковиц и чеснок, зубчиков 5, на небольшом количестве масла. Поджаривать будем на большом огне с целью получить коричневую корочку. Быстро. Это не обязательная операция, овощи чаще всего не обжаривают, но их корочка после долгого тушения придаст приятный вкус бульону. Обжарили, убрали со сковороды добавим мясо, обязательно говядина, полтора килограмма. Это может быть совсем недорогая часть туши. Жесткое мясо для тушения шея, части возле говяжьей рульки. Покрыв мукой и немного черного молотого перца, обжарим до корочки на большом огне. Мясо должно быть без кости и без толстых краев жира. А вот жилы не удаляйте. Они за время тушения станут мягкими, как желе. Обжарили со всех сторон, удаляем со сковороды. И сделав огонь совсем малым, добавим вино красное сухое, полстакана. Оно мгновенно закипит и алкоголь из него улетучится. Добавим бульон говяжий, около полулитра. Я добавляю воду, а затем кубики концентрированного бульона фюме. Рецепт есть на нашем канале. Это наша апробация рецепта так как в США добавляют пакетик сухого концентрированного бульона типа холодца, только высушенного, а уже с водой, конечно. И также добавляем сметану. Это апробация другой приправы сухой смеси ранч на основе сухой пахты и ряда специй, которые мы сейчас повторим. Чайная ложка паприки, пол чайной ложки черного молотого перца, треть чайной ложки розмарина, пол чайной ложки тимьяна и почти полная ложка сухого укропа. Подсолим немного и прокипятим пару минут до смешивания и растворения ингредиентов. В форму или мультиварку закладываем обжаренное мясо, лук и чеснок, пару лаврового листа и заливаем полученным бульоном. Можно, конечно, все ингредиенты бульона сразу залить, не кипятя, но я предпочитаю делать деглассирование сковороды, на которой остались маленькие кусочки мяса и овощей. И добавляем слабо острый перец. Маринованный, около 5 крупных. Американцы сюда традиционно добавляют пепперончини, небольшие острые итальянские перчики. К сожалению, у меня не получилось добраться до пепперончини, и добавляем немного, около 50-70 миллилитров маринада от перца. Рассол добавит уксус, это то без чего подобные рецепты в Америке не обходятся. Последний ингредиент сливочное масло, кусочек около 70-100 грамм. Теперь все накроем фольгой и отправим в прогретую духовку при 130-150 градусах на 6-7 часов. Если готовите в мультиварке, температура 110 градусов, время тоже, чтобы совсем еле кипело. За 2 часа до окончания добавим морковь, крупно нарезанную, это не обязательный ингредиент. Так же как и картофель, около 10-12 мелких картошин. Опять накрываем фольгой и снова отправляем в духовку дотушиваться. По окончании тушения достанем мясо из овощей. Сам кусок мяса разорвем на волокна. Такой способ применяется и в традиционной рваной свинине или рваной говядине. Пудл порк или пудл биф. Наполнители сэндвичей и бургеров. Популярный рецепт тоже есть на нашем канале. Двумя вилками это проходит быстро. Мясо нежное и разваливается на волокна само. Даже жесткая изначальная, такая как говяжья рулька, как у меня, ему необходимо только помочь. Из бульона удалим овощи, картофель, перец. Они необходимы нам для формирования блюда. А вот морковь и лук удалим и выбросим. Они больше не нужны. Оставлять или не оставлять чеснок, это уже на ваше усмотрение. А в оставшийся бульон поместим мясо, Перемешаем, так чтобы все ниточки мяса пропитались бульоном. Они хорошо впитывают. Этим мясом можно нафаршировать сэндвичи, но чаще всего его используют как жаркое с гарниром, картофелем, как у нас, или рисом, мелкой вермишелью, булгуром. Очень-очень нежное мясо. Если вы так еще не готовили раньше, такой нежности вы еще не ощущали. Нежнее, чем в большинстве рецептов холодца. И в очень насыщенном пряном бульоне обязательно острый перчик. Благодаря молочным продуктам, а у нас сметана, острота сглажена и будет еле-еле уловимой. Готовить можно и при большой температуре, но не выше 160 градусов. И меньше времени, тогда 4-5 часов, но мясо при этом не будет таким нежным. Приятного аппетита! Попробуйте в жаркое Миссисипи и порадуйтесь вкусу вместе с нами. И спасибо за просмотр! Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!